Жили-были лиса и заяц. У лисы была избушка ледяная, а у зайца лубиная. Глядит лиска в ледяное окошечко, да над зайчиком подсмеивается. Ишь, чернолапник, какую лачугу смастерил, то ли дело моя. И чиста, и светла, не дать не взять хрустальный дворец. Пришла весна, лискин дворец растаял. И надумала она занять зайкину избу. Заплакал зайчик и пошел, куда глаза глядят. Повстречался ему серый волк. Здорово, зайка. Здравствуй, волченька. О чем плачешь, о чем горюешь? А как же мне не тужить, не горевать? Была у меня изба лубиная, у лисы ледяная. Лисья изба растаяла, водой ушла. Она мою захватила. Да и не пускает меня хозяин. А вот постой, сказал волк, мы ее выгоним. Навряд ли, волченька, выгоним. Она крепко села. Я не я, коли не выгоню лису, зарычал волк. Эй, лиса Патрикеевна, выбирайся из чужой избы. А лиса ему в ответ. Вот как слезу с печи, да как выскочу, да выпрыгну, да пойду тебя трепать, так только клочья по ветру полетят. Ой-ой-ой, какая сердитая, заворчал волк. Испугался и убежал в лес. А зайка остался плакать в поле. Идет Мишка-медведь и говорит: «Здорово, зайка!» «Здравствуй, Михаил Потапович!» «О чем тужишь, о чем плачешь?» «А как же мне не тужить, как не горевать? Была у меня изба лубиная, у лисы ледяная. Лисья изба растаяла, она мою захватила, да и не пускает меня хозяин домой». Давай мы ее выгоним. Нет, Михаил Потапович, навряд ее выгнать. Волк гнал, не выгнал, и ты не выгонишь.
Я не я, заревел медведь, коли не выгоню лису. Эй, лиса Патрикеевна, убирайся из чужой избы. Эй, лиса Патрикеевна, убирайся из чужой избы. А лиса ему в ответ. Вот как слезу с печи, да выскочу, да выпрыгну, да пойду тебя, косолапого, трепать, так только клочья по ветру полетят. Какая лютая, заревел медведь, да и пустился в притруску бежать. А зайка остался плакать в поле. Здорово, зайка. Ты о чем плачешь? Лиса мою избу заняла. А давай мы ее выгоним? Нет, быченька, не выгонишь. Ее уже волк гнал, не выгнал, медведь гнал, не выгнал. И тебе, быку, не выгнать. А я не я, коли не выгоню лису. Идет петух. Трам-тарарам-тарарам-там-там. Увидел зайца и говорит. Здорово, зайка. Здравствуй, Петенька. Каково поживаешь? О чем тужишь? О чем плачешь? А как же мне не тужить, коли с родного пепелища сгоняют? Была у меня избенка лубиная, а у лисицы ледяная. Лисья изба растаяла, она мою захватила, да и не пускает меня хозяина домой. Прум-прум-прум-пум-пум, прум-прум-прум-пум-пум. А вот мы ее выгоним. Вряд ли, Петенька, тебе ее выгнать. Она больно крепко засела. Ее волк гнал, не выгнал. Ее медведь гнал, не выгнал. Ее бык гнал. Не выгнал. Где уж тебе совладать? Попытаемся, сказал петушок. Вот как пошли они с зайцем лису гнать, петух и запел. Идет, кочет на пятах, несет саблю на плечах, хочет листку зарубить, себе шапку шить. Выходи, лиса, пожалей себя!
петух с зайчиком стали жить вместе.